Собираюсь на свидание с мужем, но вас я сейчас познакомлю с другим своим еще одним партнером в бьюти-рутине. Ко мне пришел вот такой красивенный новый красавчик, который помогает мне уже вовсю в кудрявых укладках. Ультра легкий, стильный, удобная насадка-диффузор, топовая ионизация, а значит, что волосы не электролизуются и не пушатся. Но что было дальше? Мой шок в шоке. Это капсула с маслом камелии, которая вставляется в фен и с ней досушиваются волосы. Аромат потрясающий, просто волосы мягкие, они обволакиваются, как будто вы искупались в масле с цветами. Запах нереальный на всю комнату. Я, конечно же, тоже нарядилась как цветочек. Мне очень понравился этот партнер, который теперь неотъемлемая часть моей кудрявой рутины. И я вам рекомендую тоже, пока это можно делать.